Здравствуйте! Сегодня наш рассказ будет о нашем изделии встроенной капсуле угловой производства фабрики биокаминов Luxfire. Вот в данном варианте представлена такая капсула под топливный блок на 300 мм. Как видите, он состоит из 4 частей. Это контейнер нижний, куда помещается топливный блок. Но мы его можем вытащить, и этот контейнер дает как раз термопоглощение, что вводит тепло от топливного блока. Вот вертикальная стенка встроенной капсулы, горизонтальная плита, она крепится к проему специальным болтом. Задняя часть, она тоже крепится к стене ниши. Все это изделие изготовлено 2-мм стали, покрыто порошковой краской, проходит термообработку. Значит, защитное стекло закаленное, 5-мм, обработанное с кромкой, достаточно безопасное изделие. Ну, сейчас я зажигаю топливный блок. Нужно некоторое время, 3-5 минут, чтобы он прогрелся. Тогда пламя выходит ровным огнем, красноватыми оттенками, ничем не отличается от естественного пламени, потому что это и есть естественное пламя. Ну, особенности по монтажу данной капсулы такие. Когда делаются ниши из гипсокартона, наиболее часто встречаемого материала при использовании выстраивания перегородок, необходимо обязательно крепить верхнюю стену каким-то металлическим уголком или более серьезным профилем, чтобы не провисала верхняя стенка. Вот эта верхняя часть, она крепится здесь через отверстие наружной части выстраиваемой из гипсокартона стенки. Я вот рукой держусь, вы видите, да, держу ее спокойно. Температура, которую, допустим, обжигала там пальцем, приносила ожоги, нет. И нижняя часть камина тоже крепится специальным креплением к нижней части выстраиваемой из гипсокартона перегородки. Он достаточно жестко закреплен и безопасно в эксплуатации. Ну вот, камин разгорелся. Топливный блок на 300 работает в полную мощь. Мы задекорировали сейчас его белыми керамическими камнями шамотной глины. И сейчас вот эта вся целая представляет вот такой биокамин в угловой капсуле Luxfire. Если возникают вопросы, всегда обращайтесь на наш сайт biocamindom.ru. Мы с удовольствием ответим на все ваши вопросы.